нам подарили позитив мечты. Мы позабыли будни наши дни. Здесь море, солнце, отдых, я и ты. Все знают, что День защиты детей в Украине отмечают 1 июня. Но воспитанники детского санатория «Бердянский» решили показать взрослым, что внимание детвори необходимо не один раз в году, а каждый день. С ними абсолютно согласен и депутат городского совета Виктор Цуканов, приехавший поздравить детвору с праздником. Сегодняшний приближающийся праздник Дня защиты детей, согласитесь, можно смело назвать День защиты будущего Украины. Потому что сегодня именно вы, будущее нашей страны, нашей новой, нашей молодой страны, именно от вас сегодня будет зависеть о том, какой будет наша страна. Все вы приехали с разных уголков нашей прекрасной Родины. Все вы живете в разных областях, но все живем в одной стране. И я вас хочу поздравить с тем, что сегодня в ваших домах, есть мирное небо над головой. И хочется пожелать, чтобы мирное небо было над всей территорией нашей Родины. Впрочем, детвора из санатория Бердянский тоже не лыком шито. Они показали взрослым свое единство, исполняя гимн Украины при поднятии государственного флага, а также во время смотра конкурса «Песни и строя». К слову, все подошли очень ответственно к подготовке к конкурсу. Особенно старались ребята из отряда «Алые паруса». Веселимся от души! Все сумеем сделать сами! СМС отправим маме! Эй, дружок, не унывай! Нашу песню запевай! А приехавший поздравить детвору с праздником депутат городского совета Владимир Безверхий сравнил санаторий Бердянский с большим кораблем, на котором каждый его воспитанник – моряк. Хочу передать вам большой привет по этому случаю от нашего коллектива, от Бердянского райагропромснаба. Этот коллектив уже много лет сотрудничает вместе с вашим санаторием, с руководством вашим, с вашим главным капитаном, главврачом, потому что действительно все лучшее, что у нас есть, мы стараемся отдать вам, детям. Хочу поприветствовать Конечно, вас. Конечно, с пустыми руками. Бердянский. Виктор Стаханов и Владимир Безветки привезли детвори, игрушки и мячи. Мы сегодня с Владимиром Петровичем, Привезли две категории подарков. Я вот привез для самых маленьких и машины, которые тоже всегда в детстве мечтал разные. И для самых взрослых, для Мячи. тех, кто мечи. Поэтому передаем их вашему руководителю. Спасибо. Все, Пожалуйста. спасибо. Все, с праздником вас еще. Раз.